Здесь вот? Да. А я не знаю, как они называют. Ну, он уже до вокзала, в ту сторону. Ну, как бы по направлению. Это не в районе Сильного завода? Возможно, да. Ага, сейчас скажу, бетон. Вот, и они там двери, вот они же до вокзала делали. Вот эти вот деревяшки. И вот он сейчас взялся на разработку, эти модели делали. Я с ним одно время был заказ, они делают деревянные мотивы, сундуки какие-то, я для них делал вот эту комнату. Возможно, да. Ну, это было лет 10, наверное. А там, Он много лет уже там работает. сейчас там у них дизайнером или художником вещиком шикал. Не знаю, где-то работает, Ну, вот у меня парадоксально просто такие модели изготовили, на станке. А я хочу разработкой пакета занять. Так, сначала мы, наверное, заедем кузницу на экскурсию, да? Да. Ой, я в кузницу заходила. Сейчас я выйду. Возьмите проволоку туда тоже. Ну, на кого не потрогал.